Симфония света. Именно об этом эта картина, моя новая картина, новая история любви, новое созвучие. Вообще сейчас я выхожу на тот уровень понимания, что творчество, деятельность, дар, талант проявленный через пение, через картины, через одежду, неважно через что, иногда оно не все влаживается в слова. Выходим на тот уровень взаимодействия без слов. И я так рада и счастлива, что ко мне обращаются именно такие люди, которые могут это взаимодействие ощутить. Когда не надо лишних слов, когда просто настраиваешься на картину, когда просто видишь одежду, когда просто одеваешь ее, все, ты в этом состоянии. Поэтому немного слов будет, но все-таки хоть чуть-чуть расскажу об этой картине «Симфония света». Она рождает потоки ощущения пространства, и как бы мой ум, моя логика не хотела охарактеризовать какие-то формы, все равно это вывело в свою историю, потому что изначально не было не было предвидения, что это будут птицы, что это будет 7 птиц, что это будет солнце. Это была абсолютно другая история, чувствование пространства. Но когда я потом отошла и видела там птиц, я поняла, они должны быть золотые, и это солнце, которое своими ниточками, своими нотками любви связывает все в пространство, в единую гармонию. И когда мы проявляем свое внутреннее солнце, освещая свои все грани внутренние, которые проливаются во внешний мир, тогда мы, знаете, звучим иногда без слов, иногда через картины, иногда через дела, иногда через пение, звучим этой симфонией, которая дает возможность пространству вибрировать в определенной частоте и чистоте. Кто чувствует без слов контакт, кто чувствует, что эта картина рождена, чтобы быть у вас в пространстве, освещая его и привнося в это пространство осознание себя как светоча и наполняя пространство любовью, пониманием, гармонией, смехом, радостью, проявлением талантов своих внутренних. Создаю картины в созвучии с тех, кто доверяет, тех, кому не надо логических объяснений, а что будет, так как будет миллион эскизов, и те, кто чувствует сердцем этот контакт, кто чувствует, что я могу проявить в материи то, что вам к сердцу близко, вы можете писать, создадим лично вашу картину, вашу историю любви, ваша картина. Мне приходят медитации, настройки, я их тоже отправляю для того, чтобы еще была возможность больше сгармонизироваться, пронаблюдать внутри свое сияние. Творчество без слов.